Друзья, всем привет! Сегодня мы с вами сошьем вот такой замечательный корсетик с отрезными чашками. Я, как всегда, буду работать с выкройками нашей школы. Такую выкройку корсета вы можете найти на нашем сайте. Итак, приступаем к работе. Итак, вот наши детали выкройки. Мы изменяем с вами деталь номер 4. Пятую мы не используем. Четвертую деталь мы изменяем таким образом, добавляем по 2 сантиметра к центру спинки. И у нас будет новая деталь, это мы не используем. Вот наша основа корсетика. Детали чашки из поролона мы не изменяем, используем так, как есть. А детали из ткани мы изменяем. Одну верхнюю деталь мы убираем 2 сантиметра припуска и используем вот эту новую деталь. Эту мы убираем. Итак, мы подготовили все детали выкройки и приступаем с вами к раскрою корсета. Шить этот корсетик я буду из вот такой ткани. Это костюмная ткань. Она средней плотности, немного стрейчевая. И вот из такой сеточки, это фатиновая сетка с напылением. Она практически не тянется. Вы можете взять вместо такой сетки сетку с рисунком, сетку с напылением глиттер, любые другие ткани полупрозрачные. Также можете взять кружево. Итак, я разложила детали выкройки на ткани. Вот здесь у меня деталь со сгибом. Мы прикладываем ее точно к сгибу ткани. И выкраиваем детали без припуска. Поскольку все припуски уже учтены в выкройке, мы ничего не добавляем. Ставим все метки и вырезаем по контуру. Обязательно соблюдаем долевую нить. Вот наши детали корсетика из ткани. Все готово. На чашечках обязательно проставляем все метки, чтобы не запутаться при пошиве. Так, теперь выкраиваем кружево. Вот так накладываем кружево сверху на деталь. Уравниваем рисунок. Мне нужно было отцентровать рисунок, поскольку у меня это ромбик, квадратик. Вот так я отцентровала и вырезаю. Если у вас будет кружево, вам нужно выкроить так, чтобы в центре оказался красивый цельный рисунок кружева. Обязательно при раскрое второй детали переда нужно состыковать рисунок с центральной частью. Вырезаем. Вторую зеркальную деталь вам нужно выкроить так, чтобы они полностью совпадали по рисунку. Поэтому мы кладем лицо к лицу детали и уже вторую деталь выкраиваем вот таким образом. Можно сколоть между собой детали сетки. Чашечки выкраиваем так, чтобы центральная и боковая части совпадали по рисунку. Верхнюю деталь чашки также подбираем так, чтобы она хорошо сочеталась по рисунку и также она сочеталась с нижними деталями чашки. И также нам нужно сделать вторую зеркальную деталь. Теперь на ткань выкладываем кружево, раскладываем лицевыми сторонами кверху. И теперь нам с вами нужно будет прометать детали кружева и сетки между собой. Сметываем так, чтобы не стягивать детали. После того, как мы соединим сетку с тканью,
мы будем сшивать детали по рельефам. Итак, складываем изнанку с изнанкой и делаем шов на лицевой стороне. Припуск шва у нас 1 сантиметр и 2 миллиметра. Так. Сшиваем сначала детали переда и затем детали спинки. 1 сантиметр и 2 миллиметра по всем швам. Теперь на припуск шва мы с вами будем пришивать туннельную ленту, в которую мы потом вставим косточки. Решаем, в какую сторону у нас будет повернут припуск. Значит, у нас будет к центру спинки. В таком случае мы должны пришить вот таким образом нашу ленту. Прикрываем немножечко на 1 миллиметр наш шов и прокладываем строчку. Так. Теперь срезаем припуск, оставляя около 4 миллиметров. Сильно не подрезайте прям под самый шов, чтобы у вас не порвался корсет по швам. Теперь разворачиваем и пришиваем вторую сторону тоннельной ленты. Шьем на миллиметр от края ленты. Так, готово. По переду у нас будет развернут припуск в центр переда. Мы с вами знаем, что у нас здесь будет пришиваться чашка. Припуск на чашку у нас 7 миллиметров. Для того, чтобы здесь был не очень грубый шов, чтобы мы могли хорошо, аккуратно обработать, мы с вами пришиваем туннельную ленту, отступив 7 миллиметров от среза. Пришиваем точно так же по краю. Так. Вот так это выглядит. Теперь срезаем излишки припуска. Оставляем около 4 миллиметров и прокладываем вторую строчку. Готово. Теперь будем пришивать центральный туннель. Отметим центр по верхнему срезу. Я беру ручку «Пиши, стирай», отмечаю ей. Сверху и снизу промерили и поставили меточки. Теперь проводим линию, чтобы не ошибиться. Так, вот она. И также мы с вами должны посмотреть, как мы хотим сделать еще дополнительные декоративные туннели. То есть здесь будут стоять еще дополнительные кости. Мы с вами вот так можем подставить ленточку и примериться. И поставить меточки. Вот так мне хочется сделать. Так. Прочертим. И теперь измерим, на каком расстоянии у нас находится эта кость от предыдущей кости. И сделаем отметочки, чтобы кости были пришиты абсолютно зеркально. Так, все измерили и чертим. Все. И еще у нас будет одна косточка на вот этой детали. Она будет параллельно проходить вот этим костям, которые мы с вами сейчас нарисовали. Вот здесь сделаем отметки. У вас могут быть кости
по вашему желанию нашиты. То есть это уже дело зависит от модели и от вашего вкуса. Промеряем, переносим. Рисуем. Так, и теперь в тех местах, где у нас будут проходить туннельные ленты, мы ставим иголочки для того, чтобы при пришивании у нас не смещалась ткань с сеткой. Так, прикладываем туннель точно по центру линии и пришиваем с двух сторон. Расправляйте ткань во время шитья. Так, и вот эту косточку мы пришиваем с вами на 7 миллиметров ниже среза. Помним, что здесь у нас будет вшиваться чашка. Значит, ставлю меточку 7 миллиметров. И от нее, от этой иголочки мы будем шить. Прикладываем туннельную ленту к иголочке и прокладываем строчки. Расправляем ткань во время шитья и направляем туннельку таким образом, чтобы она была абсолютно ровной. Прокладываем вторую строчку. Так. И вот эту туннельку мы пришиваем. Также располагаем ее очень точно вдоль линии. Пришиваем. Так. Теперь сшиваем боковые швы. Прикладываем изнанку к изнанке. Выравниваем верхние срезы. Сейчас мы не смотрим на нашу сетку. Ориентируемся только на ткань. Так, нижние срезы соединяем. Так. И теперь на ровной поверхности хорошо распределяем между собой бока и соединяем иголочками. Прокладываем строчку на ширину 1 сантиметр и 2 миллиметра. Припуск мы будем с вами поворачивать в сторону спинки, поэтому пришиваем туннель вот таким образом. Так. Расправляйте хорошо ткань во время шитья, чтобы у вас не получилось складок и защипов. Для шнуровки мы будем использовать вот такую ленту. Это лента с крючками и петлями для нижнего белья. Мы будем использовать только одну сторону с петлями. Прикладываем ленту к центру спинки и очень точно вымеряем количество ленты. У нас должно быть с вами одинаковое расстояние до крючка сверху и снизу. Затем отрезаем вторую ленточку в зеркальном отражении, точно совпадающую по длине с первой. Так, готово. Теперь посмотрим, где у нас лицевая сторона, где изнаночная у ленты с петлями. Раскладываем ее вот так. И к центру этой ленточки прикалываем центр спинки. Распределяем ткань. Так, подкололи. Теперь проложим строчку в 2 миллиметрах от края ленты. Здесь припуск мы не срезаем. Можно убрать только
наметку. И оборачиваем нашу ленту на лицевую сторону. Обязательно закрываем предыдущую строчку, которую мы проложили. Вот так. И прокладываем строчку. Вот такая замечательная шнуровка у нас получилась. Переходим к чашкам корсета. Распределяем детали чашек на левую и правую. Ориентируемся на наши метки, которые мы ставили, чтобы не запутаться. И складываем нижние детали чашек изнанку к изнанке. Обязательно детали по верхним и нижним срезам должны сойтись вровень на расстоянии 7 мм. Соединяем детали. Прокладываем строчку с припуском 7 мм. И вот этот припуск, который на нижней детали чашки, он у нас должен идти в ту же сторону, что и на основе корсета. То есть вот наша деталь, и мы разворачиваем этот припуск тоже к центру корсета. Здесь у нас будет проходить туннельная лента. Так. И пришиваем. Сильно не растягивайте эту ленту. Срезаем припуск и пришиваем второй строчкой. Готово. Пришиваем верхнюю деталь чашки, ориентируемся на вот эти метки, которые мы ставили. Также изнанка к изнанке, уравняли срезы. Здесь соединили по центру точно. Так. Ставим иголочки. Распределяем равномерно ткань по срезам. Соединяем. И прокладываем строчку припуск 7 мм. Этот припуск у нас идет кверху, поэтому туннель пришиваем вот таким образом. Так. Все точно так же. Проложили 2 строчки, пришили туннель. Готово. Теперь переходим к чашкам из бельевого поролона. У меня бельевой поролон шириной 5 мм. В зеркальном отражении я крою детали, проставляю все метки, но не прорезаю их. Так, распределяем на левую и правую и начинаем сшивать вот таким образом. Закрепка в начале шва. Шьем зигзагом шириной 6 мм и длиной 1,5 мм. Смотрите за меточками, чтобы они совпадали. Закрепка в конце шва. Так, и теперь присоединяем верхнюю деталь. Вот наши метки, которые должны совпасть. Уравниваем срезы, ставим закрепочку и сшиваем. Закрепка. Вот наши чашечки. Вот. На внутренней части чашки мы должны будем закрыть наши швы
с помощью вот такой ленточки шириной 1 сантиметр. Это может быть атласная ленточка или репсовая. Закрываем сначала нижний шов, пришиваем ленту 2 строчками, пришиваем до пересечения шва, здесь заканчиваем, прокладываем вторую строчку, вот, и теперь здесь отрезаем и затем прокладываем ленточку по верхнему шву чашки. Также пришиваем 2 строчками. Вот такая замечательная чашка у нас получилась. Переходим на утюг и отутюживаем наш корсетик. Если у вас утюг без тефлоновой подошвы, воспользуйтесь проутюжильником. Чашки формируем на круглой колодке. Также чашечку из бельевого поролона мы формируем на колодке. Готово. Соединяем поролоновые чашки с чашками из ткани. Уравняли срезы, поставили иголочку. Также у нас должны все швы быть точно соединены между собой. Ставим иголочки. И когда мы уже соединили по точкам, тогда уже мы распределяем ткань между иголками. Так, и прокладываем строчку по краю чашки на расстоянии около 3 миллиметров. Так, и еще раз нужно сформировать чашечку уже, когда мы соединили ткань с поролоном. Это даст нам лучшую форму чашки. Готово. Теперь можно пришивать чашки к корсету. Опять же, швы у нас наружу, на лицевую сторону. Верхние срезы соединяем так, чтобы на уровне 7 миллиметров у нас был один уровень между чашкой и срезом корсета. Зафиксировали иголочками. Также швы наши должны сойтись очень точно. И главное, чтобы наша лента на чашке и лента на корсете были точно на одном уровне. Распределяем чашку в отверстие. И теперь, когда мы уже все подкололи иголочками, распределили чашку, я прометываю полностью весь срез. Прометала. Теперь вынимаю в некоторых местах иголки, чтобы они мне не мешали. Оставляю только на срезе. В районе ленты оставляю иголки. Эти я убираю. И возле среза оставляю иголочки. Теперь шью с припуском 7 миллиметров. Шейте аккуратно, чтобы не получились защипы. Вот так мы вшиваем чашечку. Можно теперь снять наметку. И теперь мы переходим на утюг и формируем из тоннельной ленты вот такой полукруг. Это делается для того, чтобы лента хорошо легла на срез чашки. Пришиваем ее вот таким образом. Сначала перекрываем
предыдущую строчку, шьем по краю ленты. Так, все хорошо. Срезаем припуск и пришиваем вторую сторону туннеля. Обязательно расправляем ткань во время шитья. Смотрим, аккуратно ли мы пришили. Так, все хорошо. Теперь поставим косточки короткой стороной к центру. Не перепутайте. Косточка должна быть короче туннеля на 1 сантиметр. То есть полсантиметра с одной стороны у нас косточка не доходит до верхнего среза. И полсантиметра до другого. Вот так выглядят наши чашки. Теперь выравниваем верхний срез корсета. Убираем всю ненужную сетку, все хвостики туннельной ленты. Все подровняли. Также по центру. Так. И теперь будем обрабатывать верхний срез вот такой резинкой. Она называется пополамка. Используется для нижнего белья. Вот так мы оборачиваем верхний срез и приметываем нашу резиночку. Вот так обернули, прихватываем и приметываем. Срез корсета должен попадать точно на сгиб резиночки. Вот так оборачиваем. Можно немножечко припосадить верхний срез. Так. Видите, он у нас немножечко тянется. Также припосаживаем чашку. И в центре мы резиночку должны немного натянуть, чтобы не было в центре складки. Проходим строчкой по краю резинки. Так. Выравниваем нижний срез корсета. Пришло время поставить пластиковые кости в туннеле. Я беру свой китовый ус шириной 5 мм и начинаю измерять нужную длину. Я не дохожу до нижнего среза на 1 сантиметр. Вот так. Также я ставлю косточки в ленту с петлями. То есть по центру спинки у нас будет стоять также косточка. Оплавляю косточки с обоих концов и ставлю их в образовавшийся туннель в этой ленточке с петлями. Так. И абсолютно также во все туннели я ставлю кости. Длина кости не доходит до нижнего среза на 1 сантиметр. Сразу отрезаю парные, оплавляю кончики и ставлю кости на свое место. Точно таким же способом ставим косточки во все остальные туннели. Теперь нам осталось обработать нижний срез корсета. Также я его обрабатываю лентой пополамкой. Вот так оборачиваю. И приметываю ленту по нижнему срезу. Все, я прометала. И теперь прокладываем строчку по краю ленты. Так, мы обработали, сняли наметку. Смотрим, все чистенько, все хорошо. И переходим
на утюг. Опять же, чашку формируем на круглой колодке. Вот так. И через проутюжильник утюжим основу корсета. Наш корсетик абсолютно готов. Друзья, я вам показала еще один из способов по пошиву таких корсетов. Если вам был полезен этот мастер-класс, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Если вам нужна выкроечка такого корсета, переходите на сайт нашей школы «Все секреты красивого платья». Я вам желаю легкого кроя и шитья. С вами была Юлия Чумакова.